Я вновь тебе с тревожной вестью. Руслан достал волшебный меч. Летит к тебе, пылая местью. Он может бороду отсечь. Руслана ты должна убить. Не то тебе самой не жить. Да-да, владыка, я тотчас лечу исполнить твой приказ. Зови русалок на поляну, пускай заводят хоровод. Должны мы сбить с пути Руслана, потом завлечь в глубины вод. Коня накормишь сон травою, чтоб шагу он ступить не смог. За все заплатишь головой. Уже злодей трубит свой рог. Иди ко мне, о мой Руслан, самой судьбой ты мне дан. Лжешь, нечисть, прочь, посторонись, вперед, мой конь, вперед, проснись! Thank you.
ко мне, мой друг. Скорей, вон там Руслан. Его убей. Помогите! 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 Thank you.
бездной. Узнаешь, что такое бездна. Я здесь, Руслан! Я здесь одна! Напрасно ты его зовешь! А Черномора не уйдешь! Где ты, друг мой милый? Неужто это мой Руслан? Его черты, походка, стан. Ну, бледен он, в очах туман. Несчастный, ранен он стрелою. Руслан. Она моя! Чудесный миг! Заветной цели я достиг! Тебя на бой мой рог зовет! Yeah.
позора, узнаешь силу Черномора. Чего ж ты медлишь, чародей? Скорей убей его, убей! Молчи, коварный чародей! Послушай, Витязь! С Черномором, мучителем жены своей, Руслан не знает договора. Сей грозный меч накажет вора. Лети хоть до ночной звезды, побыть тебе без бороды! Сжалься надо мною! Бегла дышу! Нет силы боли! Оставь мне жизнь! В твоей я воле! Скажи, спущусь, куда велишь! Теперь ты наш! Ага! Разжишь! Смирись! Покорствуй русской силе! Неси меня к моей Людмиле! Твоя краса, а шлем седые волоса. Где ты, жизнь моя? Откликнись, слышишь?
Это я! Где Людмилы следу нет. В очах моих темнеет свет. Но нет. При мне еще мой меч. И еще голова не пала с плеч. Друг мой милый. Людмилу ты найдешь в беседке. Она там спит в волшебной сетке. Я здесь, Людмила! Здесь! Мужайся, князь! В обратный путь ступай со спящей Людмилой. Наполни сердце новой силой. Любви и чести верен будь. Thank you.
Но помни, ждет тебя беда. Мой сын, немедленно мгновенья мчись ветром печенежский стан. Пришла пора для наступления, не то появится Руслан. Гонец спешит так рьяно. Балует, видно, кто-то с пьяну. У стражи на виду под носом. Уж не лазутчик ли с доносом? Сын посла, всесильный хан, к тебе из Киева с доносом. Бери скорее спороть кафтан и не тяни с допросом. За добру весть прими, гонец. Пришел сомнением конец. Иду на штурм седлать коней. Узнает Русь, кто всех сильней. Так вот, сынок, каков ты пленник. Но погоди, подлец, изменник. Заплатишь жизнью за позор. Недаром жут. Пошел в дозор! Сюда в костер и сжечь дотла! От пепла нам не будет зла! Поймать шута! Yeah!
для тебя покинул их, напрасно счастье мне сулили уста волшебниц молодых, оставив теремы их веселый в тени хранительных дубров. Сложил я меч и шлем тяжелый, забыл и славу, и врагов. Я счастлив, друг прелестный, с тобою свет моей души. Сложил я меч и шлем тяжелый, забыл и славу, и врагов. Ратмир, в пустыне безмятежной, в объятиях подруги нежной. Что вижу я? Зачем оставил свой меч, который ты прославил? Мой друг! Теперь я лишь рыбак. Душе наскучил бренной славы пустой и гибельный призрак. Любовь и мирные дубравы милее сердцу востократ. Я рад, что счастьем ты богат. Я все забыл, товарищ милый, все. Даже прелести Людмилы. А знаешь, ведь она со мною. Возможно ли? Какой судьбою? Что слышу, русская княжна, она с тобою? Где она? Позволь! Но нет, боюсь измены. Моя подруга мне мила. Моей счастливой перемены она виновницей была. Она мне возвратила вновь и мир, и чистую любовь. Блажен, кто на просторе, в укромном уголке, не думает о горе, с ковшом вина в руке. Блажен, кто веселится в покое без забот, с кем ласковые девицы, кто сладко ест и пьет.
гуляю я с красоткой, доволен, сыт и пьян. Нам век людской короткой для наслаждения дан. Ну, Витязь, дождался ты дня, давно обещанного мною. Бери свой меч. Седлай коня, поедем за твоей княжною. Поедем за твоей княжной. Фарлав красавчик, друг прекрасный, он так неопытен и юн. Идет за ведьмой в путь опасный. Спаси, спаси его, Перун. Тебе желанно. Твое настало торжество. Чего дрожишь? Убей Руслана. Пока он спит, убей его. Так тебе желанно. Слышишь, как шумит народ? Какой-то витязь на коне стоит у золотых ворот. Не имеет ли звать его ко мне? Thank you.
Варлав, уже ли тобою враг ее убит? Какие силы ей владели? Что с ней теперь? Людмила спит. Давно ли, Варлав? Я так нашел ее недавно в пустынных муромских лесах у злого лешего в руках. Там совершилось дело славно. 3 дня мы бились, луна над боем 3 раза подымалась. Он пал, а юная княжна мне в руки сонную досталась. Но кто прервет сей дивный сон? Когда настанет пробуждение? Не знаю. Скрыт судеб закон. А нам надежда и терпение одни остались в утешении. Людмила спит. 3 дня он бился. Никто не может разбудить. Что гремят там глазы трубные? Рога, тимпаны. Гуси, бубны. Так князь велел, чтобы княжна преодолела чары сна. Беда! К нам скачут печенеги! Бегу! К нам скачут печенеги! Готовьтесь все на смертный бой.
Руслан в степи, с мечом в груди. Ну нет, Наина, погоди. Пока не наступила ночь, Руслану я смогу помочь. Налью кувшин водой живою, наполню мертвою водой. Несем урон! Нас бьют кругом со всех сторон! Гоняй быков! На киевлян их пустим, как живой таран! Водою мертвой и живою краплю тебя, чтоб полный сил ты ожил, встретился с княжною и вражьи силы разгромил. Но где Людмила? Вновь один. Судьба свершилась, о мой сын. Тебя зовет кровавый пир. Твой грозный меч бедою грянет, на Киев снидет кроткий мир. Людмила там тебе предстанет. Возьми заветное кольцо. Коснись им чела, Людмилы, и тайны чар исчезнут силы, врагов смутит твое лицо. Настанет мир, погибнет злоба. Достойны счастья будьте оба. Прости надолго, Витязь мой. Не скоро свидимся с тобой. Куда погонщики глядят? Ведь все быки столбом стоят! Великий хан, прошу пощады! Тебе служить до смерти рады! Ты одного не досмотрел! Быки боятся русских стрел! Ха! Сгоняйте русских! Есть полон! Из них создам быкам заслон! Hey!
наши жены, братья, чада! Руслан! Громит он с тыла! Вражий стан! Как тигр, как лютый зверь. Грозней, грозней! Еще грознее! Старайся, гнусь, не то поверь, я подстегнуть тебя сумею. Великий воин, руки Людмилы он достоин. Она жива. Глаза открыла.
Руслан. Мне воскресили дочь мою. Руслан, ты мне вернул Людмилу, тебе ее я отдаю. Но чья рука меня убила? Моя рука! Руслан, помилуй! Прости меня, Владимир, князь! Поддавшись силе чародейства, свершил я гнусные злодейства, к Людмиле страстью распалял. Уйди, презренный человек! Радости в тебя прощаю, но при дворе моем навек тебе являться запрещаю. Беги скорей, кони-ка, воин, пока не передумал князь тебя по морде сунуть, князь, а ты грязи недостоин. А где же страшный Черномор? Без бороды он нам не страшен. Пестрым колпаком украшен, шутом он будет с этих пор. Мы бедствий праздный конец, зовем на пир всех во дворец. Владимир гриднице высокой запировал в семье своей. Дела давно минувших дней, преданье старины глубокой.